как произошло. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
Что-то здесь не так. Куда делась петла? Что за шум? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Какого черта? Отличное место, чтобы спрятаться. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай. Живо открывай дверь! Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Поможешь мне выбраться? Бежим скорее! Попался! Уже. А ну живо